Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас 9 апреля, вторник. И сегодня у меня для вас очень интересная информация по поводу того, в какой тяжелейшей ситуации после террористического акта в Крокус-Сити попала не только Россия, но и Китай. И опасность этого и размах этого, ну, фактически второго фронта, действительно превышает то, что сначала можно было предположить. Я говорил, что это второй фронт, но я по горячим следам этого теракта не предполагал, насколько он действительно опасен и широк, не только для России, но и вообще там для целого региона, включая Китай. Но сначала я хотел бы несколько слов сказать, вернуться к предыдущему своему видео по поводу статьи «Вашингтон-Пост» о том, как Кремль и российские спецслужбы создали фактически повестку дня, предвыборную кампанию для МАГА, Трампа, вообще в целом, и как создали так называемую партию Путина, о котором открыто уже говорят в Вашингтоне, в Конгрессе Соединенных Штатов Америки. Мой помощник, который обычно просматривает иногда комментарии по результатам дня, значит, обратил на мое внимание, во-первых, появление в большом количестве кремлевских троллей, или там петербургские, я не знаю, короче говоря, оттуда, из-за поребрика, с болот. Ну и они выдвинули тему, что вот то, что я вам рассказал, это величайший успех Кремля и российских спецслужб, это чуть ли не победа и так далее. Ну и некоторые люди, которые не разбираются, в каждом деле нужно разбираться, это разведка, спецслужба, это ремесло, возможно, восприняли этот месседж. На самом деле все не так. Вот эта вся история, которую я вчера рассказал, это не победа, не успех российских спецслужб, а оглушительный и страшный провал. Потому что каждая спецоперация, она может быть успешной или иметь шансы на успех до тех пор, пока она конфиденциальная, пока держится в тайне. Как только информация о ней становится достоянием гласности, это провал. И этот провал бумерангом бьет по тому, кто начал и проводит эту операцию. И иногда этот оглушительный удар бумерангом становится сильнее и разрушительнее для организатора этой операции, чем те бенефиты или положительные цели, которые организатор операции намеревался получить в случае успеха. Ну вот смотрите, что получилось. То есть, согласно документам западных спецслужб, Вашингтон-Пост показал, что вся та предвыборная платформа, с которой идет сейчас МАГА, Трамп, на выборы в ноябре, она фактически создана российскими или спецслужбами, я бы сказал так, создали кремлевские пиарщики, а продвигали это все по своим каналам российские спецслужбы. Ну вот, теперь это достояние гласности, и это провал. Теперь стратегия демократической партии должны по своим каналам, по своим сетям довести это до избирателей. Но для маговцев, до трампистов закоренелых смысла доводить нет, потому что их ничто не излечит, уже это болезнь головного мозга. А вот до независимых и до людей, которые не определили еще, за кого они будут голосовать, это сильнейший месседж. То есть фактически в Соединенных Штатах образована пятая колонна, образована Кремлем и кремлевскими спецслужбами, которая фактически подменяет повестку дня всей страны. То есть это вмешательство в выборах, это провал. То есть в 2016 году об этом провале стало известно после того, как выборы закончились. А сейчас они еще не начались, и уже провал. То есть получается, что вот вся эта гоп-компания МАГА – это все партия Путина. Ну и теперь это нужно довести просто до широких масс избирателей в Соединенных Штатах Америки. И все, это провал. Некоторые говорят, вот часто пишут, что то есть это то, что происходит сейчас, это закат Америки, это все провал. Да ничего подобного. Нечто подобное уже было. Было накануне Второй мировой войны. Я напомню, что буквально там за месяц, по-моему, до того, как она началась, или до Перл-Харбор, точно сейчас не помню. Короче говоря, вот тогда
накануне, как говорится, в Мэдисон Сквер Гарден, крупнейший центр для массовых мероприятий в Соединенных Штатах, проводился съезд нацистской партии, нации в Соединенных Штатах Америки. Зал был забит битком. Зиговали, ну, в общем, как в Берлине в Третьем рейхе. Самый популярный человек тогда, не только в Америке, но и во всем мире, летчик легендарный Линдберг, слава которого тогда была сравнима со славой Гагарина несколько десятилетий спустя. Он поехал в Берлин, съездил в Москву, посмотрел, как там обстоит дело с авиационной промышленностью. В Советском Союзе, значит, он увидел нечто ужасное. А в Берлине он приехал оттуда восхищенный. Влюбился в Гитлера, в Третий рейх, сказал, что Америка должна дружить с Германией, а не с Великобританией. И сколько бы мы ни помогали Великобритании, ей это не поможет. Вот как сейчас то же самое, что сейчас говорят по поводу Украины. Противники противники Украины. И он даже провозгласил по этому поводу создание комиссии или комитета America First. Америка прежде всего. Ну, прямо вот как сейчас абсолютно. Ну и куда она все делась? Началась Вторая мировая война, потом Перл-Харбор. Все это разлетелось в пух и прах. Так и сейчас. Это просто отрыжка. Вот то, что происходит. Система, я считаю, она сильная. Нужно просто промыть желудочно-кишечный тракт Америки и вымыть оттуда вот эту магу вместе с Трампом. Все будет хорошо. Короче говоря, еще раз. Это колоссальный то, что произошло сейчас в результате провала, в результате того, что западные спецслужбы получили эти документы. Это колоссальный провал Кремля, российских спецслужб, и удар бумерангом должен быть оглушительный. То есть операция провалилась. Теперь это общеизвестно, что МАГА, предвыборная кампания Трампа, это все сделали в Москве. И завалили. Что характерно, вот удивительный политический деятель Трамп. Но нету другого политического деятеля современности в Соединенных Штатах, у которого бы столько людей, которые с ним ассоциировались, так или иначе, его ближайшие сотрудники, помощники, доверенные лица, сколько из них оказалось в тюрьме или получили, во всяком случае, сроки. Да ни одного такого нету. Потому что он вечно сам впутывается и людей близких впутывает в незаконные дела, а потом просто их кидает на произвол судьбы. Ну вот, Руди Джулиани, последний пример. Его, правда, не посадили, но его разорили, там 180 миллионов долларов благодаря Трампу. Благодаря тому, что он распространял ложь Трампа. Ну вот, это то, что я вам хотел сказать. А теперь вернемся к нашему дню. Дэвид Кэмерон на пути в Вашингтон остановился во Флориде, где он провел переговоры с бывшим президентом Трампом. Ну, это не есть нечто необычное, как пишут американские газеты, британские даже, я бы сказал, газеты. Это обычная практика, когда или министр иностранных дел, ну, скорее всего, министр иностранных дел Великобритании встречается в ходе посещения другой страны представителя оппозиции, подчеркивается, то есть Трамп с точки зрения британских, значит, властей, политикумов, воспринимается как лидер оппозиции американской. Ну, о переговорах, деталях переговоров неизвестно, хотя накануне поездки Кэмерона Министерство иностранных дел Великобритании сделало заявление, в котором говорилось, что Кэмерон попытается убедить и привезет всем месседж, который заключается в следующем. Первое. Мы обязаны помочь Украине по полной программе, потому что если мы не поможем Украине сейчас, последствия обойдутся нам гораздо дороже. Потому что, они будут настолько негативными, придется их все равно решать. Но это гораздо дороже и в материальном плане, и, возможно, с точки зрения жизней военнослужащих и Соединенных Штатов, и Великобритании. Ну, а второй месседж – это выход в этой ситуации – поддерживать Украину для того, чтобы она добилась поражения России в ее агрессивной войне. Вот два месседжа главных. Ну и вы знаете, что Трамп, у него точка зрения совсем другая была на этот вопрос, поэтому убедил Кэмерон или нет, я сомневаюсь. Но британцы люди практичные, может, они ему что-то предложили.
А Трамп такой человек сумбурный, то есть если какая-то там интересная мысль, она может влететь в его голову и выбить оттуда все остальные на неопределенный срок, как это недавно рассказывал его бывший помощник по нацбезопасности Болтон. Теперь Кэмерон сегодня должен в Вашингтоне провести встречи. Встречи запланированы с госсекретарем Блинкеном, затем с лидером республиканского меньшинства в Сенате МакКоннеллом. Кроме того, по-моему, с Чаком Шумером, это лидером демократического большинства там. Ну и самое главное, он планирует, но еще не подтверждено, встреча с спикером Джонсоном. Собственно говоря, ради этого он и едет. Все остальное это так второстепенно, это фон этой поездки. Я буду держать вас в курсе дела о том, как это дело, значит, как эта поездка проходила и как обстоит дело с продвижением, надеюсь, продвижением в позитивную сторону, голосования или вопроса о постановке на голосование пакета, включающего помощь Украине и Израилю. Теперь, возможно, они пойдут разными отдельными пакетами, что, собственно говоря, наверное, будет хорошо и для Израиля, и для Украины. А теперь перейдем к главному, о чем я вам хотел рассказать. Когда только произошел теракт, в ходе которого, значит, организованный ИГИЛ-К, ИГИЛ-Хорасант, в Крокус-Сити, я, в общем-то, сказал, возможно, вы помните, что перед Россией открылся второй фронт, вернее, против России открылся второй фронт. Это фронт террористов из радикальных исламских, ну, во всяком случае, они себя так позиционируют, группировок, в частности, ИГИЛ-Хорасан. Ну, вы знаете, там Россия начала переводить стрелки на Украину, фактически все страны Запада, я имею в виду члены НАТО, Евросоюза, они сходятся к тому, что это ИГИЛ был Хорасан, который трижды это подтвердил. Россия все никак, это не ИГИЛ. Страшно было даже ей думать об этом. Патрушев по этому поводу сделал заявление на следующий раз, что некоторые силы на Западе, да, переводят стрелки на ИГИЛ-Хорасан, пытается нас столкнуть типа лбами, но мы знаем, что это не так и так далее. Но прошло некоторое время, я решил познакомиться с материалами китайской печати по этому поводу. И что я обнаружил? Сейчас я вам об этом расскажу. Итак, Китай в панике, реально они так и пишут. Китай в шоке и в панике, потому что они понимают, что абсолютно для них даже вопроса нету. Они вместе или из-за России вляпались или стоят уже одной ногой там, вот, в борьбе, в войне ИГИЛ-Хорасан против Раши и против Китая. Китая не потому, что это там какие-то особые интересы против Китая, в отношении Китая у ИГИЛ-Хорасан есть, но и потому, что Китай близко ассоциируется с Россией, а Россия оказалась слабым, доступной слабой жертвой, на которую легко напасть и совершить теракт. Ну и, так сказать, по ассоциации с Рашей объектом ИГИЛ-Хорасан стал и Китай. Ну, я вам сделаю несколько по этому поводу цитат, чтобы вы понимали, о чем речь идет. Итак, South China Morning Post. Всплеск терроризма в Азии от Пакистана до России. Пакистан на территории Пакистана, но теракт был против китайцев. Так вот, от Пакистана до России ИГИЛ-К пробуждает спящие ячейки, в то время как китайские интересы оказываются под огнем. Используя Афганистан в качестве базы ячейки ИГИЛ-К, в этом году эта организация поразила цели в России, в Пакистане, опять-таки на территории Пакистана, но против Китая, Ирана и Турции. Обращаю на себя внимание, что все эти страны – это члены ШОС. Что это значит, мы дальше с вами обсудим. Пакистан обвиняет и афганских талибов в бездействии против этой группировки, а также белуджских
боевиков, наносящих удар по китайским интересам в Южной Азии. Резкий рост числа террористических заговоров и атак, совершенных ИГИЛ-К в этом году, свидетельствует о смертоносном изменении стратегии бывшего халифата. То есть они похоронили в своем воображении этот халифат в 19 году и не заметили, какой смертоносной силой стал ИГИЛ-Хорасан в настоящее время. ИГИЛ-К активизировал свою сеть террористических ячеек, укомплектованных боевиками со всей Евразии. Расследование смертоносных атак ИГИЛ-К, совершенных за последние 3 месяца в Иране, Пакистане, опять-таки против китайцев, России и Турции, показали, что во всех них участвовали боевики ИГИЛ-К из Центральной Азии, в частности, таджики. «Кошмар Китая», пишут в другой статье. Как далеко могут зайти Пекин и Москва в борьбе с ИГИЛ-К и трехглавым злом? Трехглавое зло у них – это терроризм, религиозный экстремизм и сепаратизм. После терактов в России и Пакистане против Китая, а эти 2 теракта, то есть в Пакистане через примерно неделю теракта в Крокус-Сити был совершен теракт, в ходе которого были уничтожены или были убиты примерно 5 китайских инженеров, которые сооружали там логистический объект в рамках проекта «Шелковый путь». Так вот, значит, ожидается, что Китай, когда он станет председателем ШОС в июле этого года, сделает борьбу с терроризмом, не борьбу даже, а сопротивление, как-то что-то надо делать. Он сделает это главным объектом своего внимания. Что такое вообще ШОС? Здесь напоминается, что ШОС был создан в 2001 году. Он был создан как своего рода противовес НАТО, своего рода НАТО в Центральной Азии, который организовал прежде всего Китай, без России обойтись было нельзя, привлек Россию, и самое главное, значит, он туда привлек ряд стран Центральной Азии, бывшие советские республики, такие как Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан. Затем туда включили Индию, Пакистан, недавно Иран. А изначально, значит, это создали как организацию по безопасности прежде всего, хотя потом она приобрела некоторые еще экономические функции, против экстремизма и терроризма. Вообще во внешней политике Китая, особенно в этом регионе, эти 3 зла – терроризм, экстремизм религиозный и сепаратизм – это 3 головных боли, которые вызваны прежде всего проблемой уйгуров, которые там находятся в Синьцзян-уйгурском районе, там мусульмане, они считаются сепаратистами, это очень богатый полезными ископаемыми район, и он прямо граничит с Казахстаном, Таджикистаном, там еще, значит, рядом Афганистан. То есть опасение было, что после ухода американцев пришли талибы, и теперь, значит, то ли талибы сначала боялись, а теперь оказывается, что вместо талибов ИГИЛ-Хорасан перейдет через границы, зайдет в Центральную Азию, а потом, я вам рассказывал об этом направлении, самое уязвимое направление против Российской Федерации. Через Центральную Азию, дальше туда, к Поволжью, а потом прямым путем на Москву, где сейчас насчитывается, я вам рассказывал, это где-то 3,5 миллиона населения мусульманского. И это опасение России было. И, как считали аналитики, это одна из ставок ИГИЛа и его ответвления, его дочерней, организации ИГИЛ-Хорасан. А что касается Китая, то опять-таки Средняя Азия, то есть Центральная Азия, проходят боевики. Сначала думали Талибан, потом оказался теперь ИГИЛ-Хорасан. И прямо оттуда, через Центральную Азию, в Синьцзян-Уйгурский район, и все. А это пороховая бочка. Кроме того, значит,
В этом же районе, после того, как в этот ШОС приняли Пакистан и Иран, там находится та территория, которая называется Белуджистан. Это большая, громадная территория, которая поделена сейчас между Афганистаном, Пакистаном и Ираном. И там есть так называемые сепаратистские организации боевиков, которые борются за независимость Белуджистана против тех оккупантов, которые сейчас его контролируют. А этот район является важным с точки зрения проекта «Шелкового пути», и китайцы строят там всевозможные логистические объекты. А вот эти боевики никак не дают их строить. И время от времени нападают, и прежде всего на китайцев, которые эти объекты, под руководством которых они строятся. Таким образом, тут вообще появляется адская смесь. С одной стороны, ИГИЛ, Хорасан – это вот то, что три зла считается терроризм и религиозный экстремизм. С другой стороны, Белуджистан, местные боевики – это сепаратизм. То есть все три зла в одном месте. И это ШОС. То есть организация, которая была изначально создана для того, чтобы этого не допустить. А теперь ИГИЛ-К прямо в сердце этой организации, то есть самое уязвимое место безопасности для Мордора и для Китая. Причем этим Китай, тем, что Китай попался в это, он обязан в значительной степени Мордору, потому что, как я вам рассказывал, доводя до вас с точки зрения западных экспертов, на Россию было совершено нападение, потому что силы внимания отвлечены на агрессию против Украины, вся остальная страна, она как паленая кошка, да, в известном произведении Киплинга, и можно делать с ней что хочешь. Вот, собственно говоря, создавали организацию ШОС для того, чтобы всему этому противостоять. Оказалось, что внутренняя структура и такой участник, как Раша, оказались, наоборот, силой, которая притягивает к себе те опасности, против которых создавалась организация. Что делать? Значит, что делать? Китай будет с июля месяца председательствовать. Ну, несколько вариантов. Вариант первый. Силой подавлять эти источники опасности. Ну, как американцы это делают. То есть для этого надо вторгаться в Афганистан и Пакистан. Ну, практически все эксперты китайские и вообще в том регионе исключают этот вариант. Раша уже имела основание, то есть имела опыт такого вмешательства во времена Советского Союза в Афганистане, чем это закончилось, всем известно. А Китай вообще никогда не имел опыт таких внешних, скажем так, ограниченных или спецопераций, или антитеррористических операций. Короче говоря, сила тут ничего не решает. Кроме того, в самой организации заложено, ШОС, заложены такие противоречия, которые делают это невозможным. Ну, скажем так, Афганистан и Пакистан из-за этих всевозможных организаций, включая ИГИЛ, Хорасан, они враждуют между собой, обвиняют друг друга в том, что это из-за их попустительства эти организации работают. То есть Пакистан обвиняет талибов, то, что они допускают это талибы, обвиняет Пакистан, что с их территории эти группировки заходят на территорию Афганистана, там и пошло-поехало. Тоже касается из-за Белуджистана. Иногда даже вот Иран и Пакистан подвергают бомбардировкам территорию друг друга, вот в связи с перемещением там этих белуджистанских боевиков. То есть, ну, нету, с одной стороны, вроде это радикальное решение, силовое решение проблемы, с другой стороны, ну, для этого нету никаких шансов, и никто на это дело не решится. Тем более сейчас, ну, Раша можно было, как этого полезного идиота было бы в этом деле использовать, но сейчас нельзя использовать, она в этом плане там, вся в Украине, все силы и возможности. Второй вариант – это обмен разведывательной информацией. Ну, китайские СМИ отмечают, что уже по результатам, или сразу же после проведенного ИГИЛ-К теракта в Крокус-Сити,
вот этот механизм обмена разведывательной информацией между Москвой и Пекином был задействован. То есть то, что я вам сейчас рассказываю, я вам рассказываю так кратко, резюме, анализ тех материалов, которые поместили китайцы, значит, это все базируется на обмене разведывательной информацией между Китаем и Россией. И в результате, значит, получается, что в разговорах между собой Москва была откровенна с китайцами. Я не увидел ни в одной статье китайцев о том, что, может быть, к этому теракту в Москве причастна Украина. Вообще нету. Китайцы игнорируют. Они отмечают, что да, сразу же, значит, после теракта Россия и ее руководители попытались перевести стрелки на Украину, обвинили Украину. Все, точка, кавычки закрываются. Они цитируют Патрушева в этом плане. И дальше даже не обсуждают. То есть такая глупость ими даже не обсуждается. Ну, естественно, ими даже не обсуждается такая глупость, как то, что это совершили сами, значит, Russians, силами там, то ли ФСБ, то ли ГРУ, то ли кого-то там другого. С точки зрения Китая, игилка. То есть надо подразумевать, что Кремль не впаривал товарищу Си и вообще Пекину идиотские идеи по поводу Украины там, и ну, Москву. Понятно, ФСБ, они, понятно, что не впаривали идею. То есть здесь стороны, ну так, Китай игнорирует молча. То есть забудем, это даже не предмет разговора. Единственное, на чем они вроде сошлись. То есть Russians, они сказали, что это Украина, но за этим стоит Запад якобы. Ну, прежде всего, Соединенные Штаты Америки. Вот тут зернышко упало более-менее на благодатную почву, но без конкретики. То есть, там, вспоминаем, что Си когда-то сказал, что когда организовывали ШОС, то главная задача, первая, это охрана границ против терроризма, затем сепаратизма, против религиозного экстремизма и не допустить проникновения туда враждебных сил. То есть Центральная Азия была с самого начала включена в эту организацию в качестве потенциально буфера между Китаем и западным влиянием, естественно, он с точки зрения Китая мог бы быть только негативным, и вот эти все страны, значит, Центральной Азии должны были препятствовать этому. Ну вот, то есть получается, значит, что с точки зрения обмена разметной информации? Между собой они говорят откровенно, не впаривая друг другу идиотские тезисы. Единственное, в чем, то есть они полностью расходятся в том, что говорит официально Раша, указывающий на Украину. Китай однозначно говорит, что это ИГИЛ-К, и обе где-то сходятся в стороны в том, что, ну, то есть Россия однозначно говорит, а Китай допускает, ссылаясь на многолетнее, сделанное еще в 2001 году заявление Си Цзиньпина о том, что надо иметь в виду возможность проникновения враждебного Запада сюда, и надо ему препятствовать. Но теперь возникает вопрос. Значит, если отпадает силовой вариант решения проблемы вот, терроризма, сепаратизма в этом регионе, который сейчас прямо в центре этой организации. Представляете, вот такой бы клубок был противоречий в Европе, в центре НАТО. А тут вот создали себе для защиты своих интересов и получили. Так вот, если силовой вариант отпадает, возникает вопрос, ну давайте обмениваться развединформацией, предупреждать друг друга. Но с этой точки зрения для Китая заинтересованность в России должна быть, ну, близка к нулю. Потому что, как мы с вами обсуждали, во всех тех случаях, когда, начиная с 2017 года, 2017, в России были предотвращены крупные теракты, они были предотвращены благодаря тому, что об этом предупреждало накануне Центральное разведывательное управление США. То есть с этой точки зрения Китаю надо с американцами сотрудничать, но не только, но не с Russians. И повторяю еще раз, то есть еще важная мысль, что Китай, вот сквозит у них как-то так, вот между строк, что Китай попал в эту замазку по своей ассоциации с Рашей, которая является ослабленной из-за войны в Украине и легкой добычей, мишенью для террористов. Обратите внимание, если террористы ИГИЛ-К хотят нанести
то есть совершить террористический удар против китайцев, они это делают на территории, вот в данном случае, Пакистана, да, или против посольства китайского где-то, то есть за рубежом Китая. Трудно в Китае им совершить этот теракт. В Раше, пожалуйста. И вот это и есть головная боль китайских товарищей в настоящее время. Кстати, еще китайских СМИ, когда только раскручивался теракт в Крокус-Сити, обратили сразу внимание, ну, что из Москвы поступает очень много дезинформации, в частности, Москва тут же выстрелила, пытаясь подтвердить причастность Украины, то, что эти таджики, террористы, они двинулись сразу в окно, которое должно было привести их в Украину. Об этом «Бледная моль» сразу заявила. У китайцев целая статья, они обратили внимание, что Лукашенко-то сказал, что террористы ехали не в окно в Украину, они ехали в сторону Белоруссии, и только из-за принятых эффективных мер под руководством картофельного фюрера, значит, они развернулись, и потом, ну, Путин говорит в Украину, Лукашенко не знает. То есть все китайцы, все понимают и не знают, что с этим делать. И вот вам цитата еще. Если нападению подвергся такой субъект, имея в виду Москва, Крокус-Сити, так вот, значит, если нападению подвергся такой субъект за пределами Центральной Азии, как Россия, то следующей мишенью может стать Китай и его интересы в Центральной Азии. ИГИЛ-К олицетворяет кошмар Китая. Это вот те три зла в одном месте, в той организации, которую они основали вместе с Рашей, и вот теперь это все развернулось против них. Так что антитеррористическое сотрудничество, ну, может быть, какие-то они маневры совместные произведут. А дальше возникает противоречие, масса противоречий внутри ШОС и между государствами, и эффективность, и неумение. Короче говоря, оттуда еще и Индия тоже приняли в ШОС. Индия, Китай, опять-таки два злостных союзника по организации и противника на самом деле. Теракт в России отражает два из трех зол, то есть это терроризм и религиозный экстремизм. Сепаратизмом, конечно, в Крокус-Сити быть не могло. А вот что касается Китая, то для них самая головная боль – это сепаратизм, имеется в виду уйгурский, через возможный религиозный экстремизм. Еще в одном исследовании китайцев по этому поводу отмечается, что любые силовые действия со стороны России или Китая против этих террористических организаций на территории Афганистана или там, прилегающих районов может привести к гораздо большему количеству террористических атак и против России, и против Китая. Короче говоря, куда ни посмотри, везде тупик. Считается, ну так, еще один вариант. Китай и Россия могли бы использовать ШОС для давления на Афганистан и Пакистан. Но тут же отмечает, что у этой организации нет никаких рычагов влияния, при помощи которых можно было бы надавить на Афганистан и Пакистан. То есть совершенно бесполезная организация. Наоборот, оказалось, что она контрпродуктивная, потому что вместо того, чтобы помочь Китаю решить проблемы безопасности, она, наоборот, привлекла все эти проблемы, опасности в эту организацию, а через нее и в отношении Китая. Вариант, значит, ну тут последний остается. Предполагается, как один из вариантов, что совместная угроза теперь со стороны ИГИЛ-Khorasan может сблизить Россию и Китай. Ну так, чисто теоретически. Теоретически-то да, но опять-таки понимание того, что Китай попал под угрозу из-за своей ассоциации с Россией, а Россия – это мягкая, так сказать, мишень для террористов. То есть они ее будут долбить и дальше, а по ассоциации будут долбить и Китай. То есть, опять-таки, в какую сторону ни погляди, везде глухой угол. Ну вот единственное, что может быть какое-то сближение, возможно, на основании подозрений, что за всем этим стоит Запад. Хотя
судя по тому, что до сих пор выплеснулось из Пекина и из Москвы, никаких реальных, не то что там доказательств, но даже сырых каких-то концепций, где там взялся Запад с его влиянием, нет. Но, тем не менее, вот товарищ Си в свое время сказал, мы должны быть крайне бдительны в отношении внешних сил, разжигающих новую холодную войну и создающих конфронтацию в регионе. Таким образом, вот где-то так, подводя итог всего сказанного, китайские аналитики отмечают, что вот этот блок ШОС, который охватывает большую часть Восточной Евразии или большую часть Восточной Евразии, в некотором роде в качестве противовеса блоку НАТО в Западной Европе, который был сформирован помимо вот сопротивления и предотвращения этих борьбы с трехголовым злом, он еще был призван предотвратить возникновение цветных революций. Вот где есть взаимный интерес в Пекин, у правящих кругов Пекина и правящих кругов Москвы. Но что на практике это означает для стран Центральной Азии, которые являются членами этого блока? Повторяю, это Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан, Туркменистан. Это значит, что Москва и Пекин будут сохранять, прилагать усилия, чтобы сохранить те режимы, которые сейчас там есть, в этих государствах. А их интересует, чтобы эти режимы были авторитарными, никакой демократии, и чтобы они были послушны прежде всего Пекину. Вот, я думаю, граждане этих государств, наверное, в связи с происходящими событиями должны понимать, что там происходит и какие вопросы решаются в Москве и в Пекине за их спиной. То есть Москва и Пекин хотят безопасности и стабильности для себя, поддерживая другие авторитарные правительства на своем центральноазиатском, в кавычках, заднем дворе. Эта цитата была из газеты South China Morning Post. Ну и что я могу сказать, значит, в качестве моих собственных выводов на основании прочтения целого ряда статей китайской печати. То есть фактически, когда я сказал, что против России открылся второй фронт терактом в Крокус-Сити, теперь оказывается, что этот фронт гораздо шире. Этот фронт и против Китая по ассоциации из-за его тесного сотрудничества или союзнических отношений с Россией. И направлен этот удар, ну, во-первых, самая активная сейчас организация террористическая ИГИЛ-Хорасан, направлена этот удар в самое уязвимое место с точки зрения обоих государств – Центральная Азия, откуда потом эта угроза проникает в самые уязвимые, значит, районы и Китая, и России. В контактах между Россией и Китаем по линии обмена развединформацией, как сообщалось, из того, что сообщалось и что пишется сейчас в китайской печати, подразумевается, что теракт в Крокус-Сити в китайском понимании однозначно был осуществлен организацией ИГИЛ-К. Китай игнорирует утверждение Раши, что это сделала Украина. С другой стороны, Китай согласен с Рашей, что этот теракт, ну, скажем так, вот в кавычках, за ним может теоретически стоять интересы Запада, но главная проблема – что делать. И тут полное непонимание. Силовые варианты отпадают, развединформацией. Ну, наверное, будут они пытаться, но чем обмениваться? То есть российские спецслужбы показали свою полную беспомощность в борьбе с этой угрозой. В отношении России самой, а что-то, что говорить по поводу Китая. ШОС, организация НАТО, которую создали две страны, Россия и Китай, в этой организации заложена мина. С одной стороны, это ИГИЛ-К, которая действует через, или пытается действовать через центральное государство
и прежде всего Таджикистан, который является базой фактически ИГИЛК в этом регионе. И китайцы обратили на это внимание. И Китай, вот для него это направление представляет особую опасность, потому что если пойдет развитие событий в сторону Китая, то это как раз в Синьцзян уйгурский район, головная боль Китая. Ну и в отношении Раши это в другую сторону. То есть это одна угроза, ИГИЛК, а с другой стороны боевики этого самого Белуджистана, которые действуют против интересов Китая во всем этом регионе. То есть сплелись две мощные террористические силы. И Китай откровенно пишет. Китай в панике. Надо полагать, что в таком же состоянии должен быть еще и Мордор, Кремль. Потому что, если Китай не находится в состоянии войны с кем-то сейчас, то Мордор полностью, все его финансы, вся его экономика сейчас, да все, подчинено агрессии против Украины. И именно из-за этого он стал жертвой или мишенью нападения террористических организаций. То есть там паника должна царить еще больше, чем в Пекине, хотя там, видимо, более жесткий контроль над средствами массовой информации, и там это скрывается более жестко и тщательно, чем в Китае. Остается обмен информацией для сотрудничества этих двух государств. Но, исходя из здравого смысла и практичной стороны дела, Китаю, если они действительно думают о своей безопасности, надо скорее с американскими спецслужбами сотрудничать. Это принесет реальные плоды, иначе они будут слушать российскую дезинформацию по поводу Украины там и так далее. То есть получается, по большому счету, что Раша – это не столько помощь Китаю в нынешней ситуации, сколько обуза. Россия не помогла Китаю при помощи ШОС создать зону безопасности. Наоборот, Раша в результате своего ослабления из-за войны, агрессии против Украины, она сама стала мишенью для террористов доступной и притянула эту опасность в ШОС и в отношении Китая. То есть она мягкая мишень, и это обуза Китая. С другой стороны, то есть тут можно разыгрывать, это уже вариант тонкой игры. То есть Китай, по большому счету, может разыгрывать эту ситуацию, подставляя Рашу как мягкую мишень под тот же ИГИЛ там или любую другую террористическую операцию. То есть Рашу можно пинать ногами. А для этих террористов им нужна такая мишень. С одной стороны кошка большая, с другой стороны напаленная. То есть попинав, можно получить где-то деньги от кого-то, показать свою мощь, халифат свой там создать где-нибудь, распространить. И таким образом отвлечь внимание от Китая, против которого это все гораздо, гораздо сложнее. Что происходит, дорогие друзья. То есть Раша вляпалась. Если уж Китай говорит, что он вляпался, то что сказать о Раше? Поэтому, чтобы они там не говорили через свои пропагандистские ресурсы, потому что они делают, просматривается вариант о том, что они бы хотели закончить войну в Украине как можно скорее, желательно заморозив ситуацию вот по той линии соприкосновения или фронта, которая имеет место сейчас. И последнее время в официальной пропаганде кремлевской звучит такой бравурный тон. Типа мы наступаем, нас уже ничего невозможно остановить. С моей точки зрения, сложившаяся ситуация свидетельствует о том, что Бобик, он на грани, и долго он не протянет. Это он воюет или делает вид, что он воюет с НАТО, там, с Америкой и так далее. На самом деле, как вы знаете, мы с сожалением это наблюдаем, Запад спит. Не совсем и не все время он спал, но вот из-за вот этого, извините, запора в системе, в организме политическом Соединенных Штатов Америки под названием Трамп и МАГА, вот возникла эта ситуация. То есть она очень напоминает мне канун
вступления Америки во Вторую мировую войну. А с другой стороны, наступило невиданное пробуждение, которого, собственно говоря, трудно было предвидеть еще полгода, не говоря о том, что год назад в странах Западной Европы и НАТО в качестве организации. Для того, чтобы этого Бобика, я имею в виду Мордор, реально продавить, придавить, вот так, чтобы он больше никогда не пискнул, нужно просто проснуться. Америке просто нужно проснуться. Я вижу этот фронт, который со стороны Запада, который образовался с целью давления на вот эту небольшую группу людей в Соединенных Штатах Америки, которая препятствует разумному решению, значит, всей ситуации. То есть объективно, нас, я имею в виду под здравомыслящих людей, которые понимают, что стоит, что поставлено на карту и что нужно сделать для правильного решения и для победы. Объединение сил фактически произошло, давление оказывается. Очень надеюсь на то, что мы услышим позитивные новости в ближайшее время. На этом, дорогие друзья, позвольте закончить этот выпуск. И, как всегда, слава Украине и вооруженным силам. Враг будет разбит, победа будет за нами, а вам, как обычно, выдержки, мужества и твердой веры в нашу неизбежную победу. До скорых встреч, дорогие друзья!